Вязание двухцветного шнура. Для вязания такого шнура потребуется две ниточки одинаковой толщины. Концы ниток связываем между собой узелком. После этого крючок вдеваем под одну ниточку в этом узелке. И далее приступаем к вязанию. Вяжем одной из ниток воздушную петлю. Затем ниточку меняем и вяжем такую же самую воздушную петлю ниточкой другого цвета. И так поступаем все время. Меняем ниточки во время вязания. Вяжем воздушную петлю то одной, то другой ниточкой. Так вяжем до тех пор, пока у нас не будет связан до конца наш шнур. Вот такой симпатичный у меня получился двухцветный шнурок. И теперь можно его куда-нибудь использовать.